по принципу ценностей, не по принципу истории, не по принципу базовых моральных устоев, которые свойственны той или иной религиозной группе, а по принципу неких абстрактных ценностей. И, по-моему, вот это и есть причина, которой сегодня православие и ислам мешают этому развитому капитализму. Мы должны сейчас на секундочку прерваться. Хочу только защитить западное христианство, потому что Папа Римский выступил абсолютно однозначным суждением, сказав, что свободу